Ребята, сегодня 23 июля 2020 год. Мы находимся, ну, скажем так, по-русски на турбазе. Забыла, как называется? Сенека Ривер, да. Вот смотрите, мы уже запалили огонек, посидим, пожарим маршмеллоу возле костра, песни попоем обязательно. Вот делаем шашлычок, музыка у нас играет, супер все. Да. Вот делаем шашлычок, овощные, есть такие шампурики, мясные, супер. Нас ждет замечательный ужин. Ужин, да. Хочу, конечно, сфотографировать и себя запечатлеть на фоне этого пионерского костра. Так что, ребята, всем хорошего вечера. Кому-то доброй ночи, а кому-то уже и добрый день.